Алексей Алексеевич, добрый день. У нас сегодня блиц-опрос. Он у нас выходит крайне редко сейчас, но слушателям это нравится. Это короткие вопросы наших слушателей, которые недостаточно объемные для отдельных передач, и поэтому мы будем их задавать здесь. Наш первый вопрос подан анонимно. И вот мужчина спрашивает, влияет ли количество участников молитвы на ее результат? Насколько оправдана практика объявления по многим церквям с просьбой молиться, например, об исцелении? Допустим, ситуация, есть двое больных, об одном молятся по всем церквям, а о другом только родные и близкие. Будет ли результат разным? Нам трудно сказать на основании Священного Писания, что количество произнесенных молитв каким-то образом в конкретном случае будут изменять что-то. Мы точно знаем, Писание говорит о качестве молитв. Писание говорит, много может усиленная молитва праведного. Это во-первых. Во-вторых, Писание говорит о том, чтобы молиться друг за друга. Там же написано, молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Кроме того, мы видим множество примеров, когда апостол Павел, он пишет послание и просит, братья, молитесь о нас. То есть он понимает, что значит, молитва той церкви, которой он пишет, это большого количества людей, о нем играет роль. То есть не имея такого конкретного утверждения в Писании, что насобирайте как можно больше молитв, все-таки анализируя вот эти второстепенные факты, мы можем прийти к выводу, что чем больше молитв, тем лучше. Они играют роль. И, в принципе, этому можно найти объяснение. Это объяснение в том, что когда человек взаимодействует с Богом, и он идет пред Его лицо, и он просит Его о чем-то, то Господь реагирует на каждого человека, на каждую нужду. И это, наверное, касается вообще жизни всей церкви, то, что церковь может носить бремена друг друга. Молитвы нужны не только для исцеляемого или того человека, который болеет, но и для всех нас, чтобы мы могли ощущать себя единым телом в организме Иисуса Христа. Это как инструмент эмоциональной поддержки получается, больше, нежели как инструмент воздействия на Бога? Нет, не совсем. Когда мы говорим вообще о молитве, то молитва – это взаимодействие с Богом. И когда мы говорим о том, что здоровье или выздоровление, или смерть, или продолжающаяся болезнь конкретного человека определены Богом, в конце концов, то мы понимаем, что наша молитва – это соучастие в Его процессе. И здесь, когда мы говорим о том, что молитва влияет на решение Бога, да, влияет, но это влияние косвенное, это влияние сопутствующее. Вот, поэтому, то есть Бог предопределяет не только результат, но и инструменты, которыми Он достигает этого результата. И поэтому молитва является активной частью этого процесса. Хорошо, спасибо. Далее нам пишет девушка Лина. Довольно сложный вопрос, но я не хотела его пропустить. Все-таки он серьезный. Это прям крик души. В последнее время среди христиан все чаще стали всплывать имена служителей, которые многие годы и по сей день являются педофилами. Жертв, которые столкнулись с насилием в баптистских церквях, запугивают и просят не давать огласки. Как с этим бороться семьям, дети которых пострадали от этих служителей-педофилов? Нужно ли заявлять в полицию? Можно ли, если ты стал свидетелем данного преступления? Или же все-таки нужно решать этот вопрос внутри церкви? И второй попутный вопрос. Почему в Библии нет прямого текста, осуждающего данный грех? Есть осуждение различных сексуальных извращений, а стихов о педофилии нет. Мы не можем сказать точно, почему в Библии нет конкретного слова, это не употребляется, но в Библии так много сказано о сексуальных извращениях и о их мерзости, и их опасности в Божьих глазах, что мы абсолютно уверены в том, что Библия имеет самый негативный взгляд, самое негативное отношение на это. Это, конечно же, ужасный, мерзкий грех, причем это грех не только против сексуальности, это грех против личности, потому что дети очень уязвимы в малолетнем возрасте, и когда кто-то
проявляет насилие по отношению к ним, то это создает наносит огромную травму ребенку на многие годы его жизни, если не на всю жизнь. Теперь относительно того, что же делать. Конечно же, делать абсолютно все, что можно для того, чтобы этого человека остановить и для того, чтобы предотвратить того, чтобы он не мог делать что-либо подобное в будущем. Все, что можно, это следующее. Конечно же, Писание говорит о том, что нам нужно обращаться к служителям, нам нужно, чтобы церковь принимала самые серьезные решения, шаги для того, чтобы наказывать этих людей и для того, чтобы не позволять им эту свою опасность нести дальше. Вот. Но есть второй не менее важный вопрос. Существует, кроме законов библейских, существуют законы государственные. В большинстве государств, в большинстве стран очень ясно эти законы прописаны. То есть, если человек совершает подобные поступки, он должен отвечать перед законом. В действительности, те, кто скрывают это, они становятся соучастниками. Но это, наверное, сделано на благо церкви, чтобы не выносить, вот служитель этим занимался, мы решим это на церковном уровне. Это неправильный посыл. Это неправильно, да. Речь идет о очень серьезных фактах. Речь идет о законах. Мы можем нарушать государственные законы только тогда, когда они препятствуют нам выполнять волю Божию. Угу. Вот тогда мы можем говорить о том, что этот закон можно нарушить. Но когда есть ясный закон о том, что вот люди, которые совершают подобные какие-то конкретные преступления, то мы обязаны действовать по закону. Угу. Вот. И в этом случае, конечно же, нужно привлекать правоохранительные органы. Спасибо. Я надеюсь, это поможет нашей слушательнице Лене. Следующий вопрос от девочки Сандры, ей 9 лет. И, кстати, не только Сандра, многие взрослые люди тоже задают этот вопрос почему-то. Алексей Алексеевич, добрый день, меня зовут Сандра, мне 9 лет. Мне очень нравится ваша программа «Библия говорит». У меня есть вопрос. Есть ли у животных душа и что происходит, когда они умирают? У животных души нет. Почему нет? Потому что когда Бог сотворил мир, написано, что только человека Он сотворил по образу и подобию своему. Когда мы говорим о душе, то душа в Ветхом Завете имеет несколько значений, или слово душа. И одно из значений – жизнь. И поэтому некоторые люди могут предполагать, что так как животные имеют жизнь, то мы можем думать или мы можем говорить как-то о наличии души у него. В действительности, что такое душа? Душа – это прежде всего самосознание. Душа – это способность анализировать окружающую действительность, принимать решения, способность вербальной коммуникации. То есть, когда человек может думать, осмысливать, выражать оценки, коммуницировать на вербальном уровне. Вот это составляющая, неотъемлемая составляющая души, составляющая образа и подобия Божьего в человеке. Поэтому животные – это просто Божье творение, которое имеет определенную жизнь, более высокоразвитую жизнь, чем жизнь растений, но которые не имеют души. Поэтому, когда они умирают, то прах возвращается в землю. А так как духа у них нет, поэтому они ничего больше не происходит. Я думаю, этот вопрос, наверное, возникает во многом из-за того, что некоторые животные, они довольно, можно сказать, приближаются, да, к какому-то уровню самосознания. То есть, и получается, здесь определяющий вопрос будет таким: является ли вербальность определяющим фактором в наличии души или нет? Потому является. Что именно вербальность. Да, вербальность – это очень важная составляющая, потому что человек имеет способность коммуницировать, имеет способность увидеть, осмыслить, сформулировать мысли. Животные коммуницируют без вербальности. Да. Но у них нет логического осмысления, у них нет вот того, что нужно для того, чтобы личность была. То есть у них нет личности. То есть комплексно должна быть Совершенно верно. Должна присутствовать личность.
Хорошо, спасибо. Следующий вопрос задает Надежда из России. Послушала редакторский выпуск про МСЦ и ЕХБ. Для чего в их церкви существует служение очищения церкви, исповедания перед братьями? В нашей церкви евангельских христиан-баптистов есть сестра из отделенных, и она просит братьев ввести такую практику, апеллируя тем, что это обязательное условие для существования и освящения церкви на основании Писания. Если это так, то получается, что исповедание перед смертью – это обязательное условие для верующих. Если не исповедаться перед смертью, не попадешь в рай, или я не права? Вот такой вопрос. Я думаю, что в этом письме собрано очень много разных фактов, и они как-то перемешаны воедино. Значит, первое, что важно отметить, освящение – очень важная часть жизни христианина. Для каждого христианина должно быть целью жизни, чтобы уподобляться Иисусу Христу. А это значит освобождаться от грехов. Это значит преображаться в образ Христа. Это значит учиться тому, кто есть Христос, как Он мыслит, как Он чувствует. Апостол Павел пишет: «Ибо в вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе». То есть речь идет о библейски, не просто обоснованном, а повелении библейском. Библия повелевает о процессе, повелевает наличие этого процесса, чтобы мы могли уподобляться Иисусу Христу. Теперь вопрос, как это достигается. Это, в принципе, должно происходить всегда. Каждая проповедь, обстоятельства складываются так, что они выбивают нас из колеи, и они заставляют нас посмотреть на свое сердце, и посмотреть на свою жизнь, учиться у Христа и где-то изменять свою жизнь, приближаться ко Христу, просить прощения там, где мы виноваты, исповедовать свой грех перед другими там, где у нас не получается побеждать этот грех и так далее. То есть вот эта первая часть очень важна. Теперь, когда мы говорим о кампаниях по освящению, то здесь нужно отметить две грани. История знает ситуации, в которых такие кампании имели положительный эффект. У них была положительная природа, и у них был положительный эффект. Подобные акции, так скажем, они были движимы искренним желанием ее соучастников или участников в том, чтобы нам, как церковь, освободиться от каких-то проблем, которые стали массовыми для нас. И тогда вся церковь в молитве, вся церковь ищет лица Господня, и вся церковь достигает или пытается достичь того более тесного взаимодействия с Господом. Коллективное покаяние? Ну, это не то, что коллективное, а это как бы взаимопоощряемое, взаимоподдерживаемое, взаимодействующее вот друг с другом. К большому сожалению, вот подобные ситуации редкие. То есть желание есть, чтобы это происходило, а каких-то составляющих нет, действия Духа Святого нет. Может быть, общее направление людей, которые там участвуют, не совсем точно, не совсем правильное отношение, не совсем правильное положение. И в результате получается пародия на освящение. В результате получается какое-то мероприятие, в которое пытаются вдохнуть вот эту жизнь, а оно не получается. И в этих случаях вот такой подход становится более сложным. То есть это осложняет даже жизнь. Почему? Потому что возникает ощущение, что якобы очищение и освящение прошло, а в действительности прошла только акция. А вот реального действия, очищающего действия Божьего Духа не было. Вот. Теперь относительно того, нужно ли это и насколько это нужно, каждой церкви и каждому христианину нужно стремиться к тому, чтобы Господь очищал нас. Это очень важная часть нашей жизни. И относительно того, как и когда это делать, это уже в каждой ситуации служители поместной церкви, они или через серии проповеди какие-то, или через какие-то посещения семей, или через неделю поста, или еще через какие-то средства, они
делают это для того, чтобы добиваться тех же самых результатов. Последний вопрос, мне кажется, очень важный, который она задала. Нужно ли исповедоваться перед смертью, очищаться? Если не исповедался, Это попадешь ли ты в рай или нет? Мы на него как-то отвечали в рамках нашей Просто передачи, коснитесь когда коротко. мы говорили об исповедании. Исповедание перед кем-то. Почему-то эта женщина вот просто совместила вот Причина, очищение. почему она совместила, потому что в Совете Церквей очищение и освящение, оно неразрывно связано с публичным исповеданием. Окей, То есть всё. человек исповедуется или перед служителем, или перед всей церковью. Окей, Или же я и поняла. перед одним, или и перед другим. То есть это неотъемлемая часть вот этого общего ритуала или процесса, как он происходит. Так вот, исповедание совершается перед тем, перед кем согрешил. Если ты согрешил перед Богом прежде всего, конечно, и перед людьми. Если ты перед всеми согрешил, перед всеми. Если ты перед конкретным человеком, ты перед этим конкретным человеком исповедуешься. Но это исповедание в грехах перед тем, перед кем согрешил. Есть другая ситуация, когда люди исповедуют служителю свой грех. То есть эта ситуация связана косвенно с борьбой с грехом, потому что она, по сути дела, представляет собой просьбу человека согрешающего, обращенную к служителю или к кому-либо более зрелому верующему, чтобы они помогли в борьбе с грехом этому человеку. То есть вот сам факт, что человек раскроет свой грех кому-то, он не изменяет ничего в духовной сфере. Он только подключает кого-то или может подключить кого-то как в качестве помощи для борьбы с грехом. И перед смертью, естественно, не обязательно исповедаться. Спасения не потеряешь от этого. Да, если не когда мы исповедался. говорим о смерти, конечно, здесь нужно приближаться к Богу, здесь нужно думать. И, естественно, если у человека что-то на душе, ему, конечно, нужно просить прощения перед теми, перед кем он виноват. Хорошо. Следующий вопрос задает Елена из США. Приветствую, пастор Алексей. Что такое смерть? Личность или концепт? Многие говорят, что смерть – это личность, ссылаясь на место Писания, где говорится, что это последний враг, который будет истреблен, а также на всадника из Откровения. Да. Что вы думаете? Смерть – это не личность, не концепт. Смерть – это разделение с источником жизни. И Бог сказал Адаму во 2 главе Бытия: если вкусишь смерть и умрешь, то есть ты потеряешь связь с источником жизни. Это самый главный вопрос, с которого все начинается. И дальше, когда мы говорим о смерти в книге Откровения, книга Откровения говорит нам о еще 2 видах смерти. Если это была первая смерть, когда человек теряет связь с источником жизни, то мы видим смерть, которая представлена в Откровении. Это вечное разделение человека с Богом вообще. Написано, это смерть вторая. То есть вот та смерть, о которой говорил Бог в Бытие, есть смерть физическая, когда люди умирают, и есть смерть вечная, когда люди будут навечно разделены, или у них не будет шанса иметь когда-либо связь с источником жизни. То есть они всегда будут находиться в состоянии вечного умирания. Но вот это место еще я приведу, когда и смерть, и ад будут повержены в озеро огненное. Как будто бы вот что-то взяли емкое, осязаемое и повергли. О чем это говорится? Дело в том, что смерть – это явление, которое неразрывно связано с дьяволом и с грехом. То есть, когда Иисус победил на кресте дьявола, Он победил смерть и победил грех. Вот эти 3 явления, они всегда воедино собраны. И поэтому нам нужно ясно понимать, что речь идет о конкретном Божьем действии против дьявола. Это единственная личность, противящаяся Богу. Все остальное, тот же ад и смерть, это производные, которые являются результатом деятельности сатаны. Хорошо, спасибо. Следующий вопрос от Михаила из Украины. Насколько важно христианину, рядовому члену церкви изучать учебники по систематическому богословию? Может ли это негативно сказаться на единстве в церкви? И если это можно, то какого автора для изучения вы можете порекомендовать?
Когда мы говорим о богословии, то нам нужно изучать Писание. И изучая Писание, мы составляем целостную картину того, о чем Писание учит. Систематическое богословие – это попытки описать вот эту целостность картины, и разные авторы делают это по-своему. Относительно того, может ли это принести вред, может, да, как в принципе и любое знание. Человек, если он без смирения пополняет свою жизнь, свой разум знанием, то знание может сделать его философом, и когда человек философствует о Писании, вместо того, чтобы его воспринимать сердцем и жить им, это всегда опасно. Знание может надмевать, то есть человек думает о себе высоко, когда он видит объем большой знаний, который есть у него. Знание может делать человека спорщиком, когда он просто пытается указать всем другим на их неправильные точки зрения, вместо того, чтобы использовать знания для обогащения своей собственной души и для того, чтобы распространять евангельскую весть людям, которые окружают его. Порекомендовать кого-то можете? Это зависит от уровня развития человека, от того, на каком языке он читает. Любую книгу по богословию нужно читать осторожно, понимая, что это не Библия, а это человеческий взгляд на Библию. На русском языке есть известные книги, но такие более фундаментальные. Это богословие Эриксона, богословие Грудема. Два, наверное, таких наиболее известных. Вот. Есть более простой вариант Чарльза Райри. По-моему, так и называется «Основы богословия». Это маленькая такая книжонка. Эти книги полезные, они могут дать нам общее представление о том, о чем учит Библия. Хорошо, спасибо. Последний вопрос от Андрея из России. Андрей пишет: брат Алексей, люди говорят, что проповеди больше, чем 35-40 минут сегодня слишком длинные. Как вы думаете, нужно ли изменять формат проповеди, чтобы людям было проще слушать? И попутный вопрос: как бы вы отнеслись к формату проповеди TikTok? Знаете, что такое TikTok? Короткие очень, да. В чем его преимущества и недостатки, а также есть ли в этом опасность? В Библии нет конкретного указания относительно того, как долго должна быть проповедь. Если мы посмотрим на историю, то здесь очень большой разбег, очень большой в отношении того, какими форматами люди пользовались. Наверное, самые длинные проповеди наблюдались во время реформации, во время пуритан, вот, когда проповедники проповедовали по 1,5 часа, и было за время богослужения 2 таких проповеди. Вот, то есть это был период, когда люди могли слушать. Сегодня мы соприкасаемся с реальностью, когда способность к восприятию уменьшается, attention span, так называемый. Вот, и люди привыкают к чему-то короткому, быстрому. Думаю, что чем короче проповедь, тем меньше ты туда сможешь вложить. И, естественно, тогда человеческая душа меньше пищи получит. Поэтому каждому проповеднику нужно выбирать между желанием накормить человека и пониманием, сколько человек может воспринять. То есть, если это зависит от разных людей, разный возраст у людей, разная культура. Поэтому каждому проповеднику, причем от церкви в церковь разница, каждому проповеднику нужно смотреть, как вот эти люди реально могут воспринимать, как они реагируют на это. И поэтому просить у Господа мудрости, чтобы вот тот формат, который будет выбран, чтобы он был максимально эффективным. В этом нет ничего предосудительного, чтобы подстраиваться под людей. Наша цель – дать им как можно лучшую пищу и как можно богатую, чтобы они могли это воспринимать. То есть наша задача – давать как можно больше, но ты должен понимать, что на определенном этапе ты их потеряешь, они уже не будут тебя воспринимать. Поэтому ты выбираешь вот эту вот золотую середину,
где ты можешь дать много, но при этом они все-таки это воспримут. А вы в своем служении заметили, что уменьшилась способность к восприятию Священного Писания у людей за годы вашего? Я думаю, что за последние годы наблюдается, что людям нужно больше усилий для того, чтобы сохранять внимание на более длительное время. Спасибо.